Органил печку, но еще не доварил, правда. Хотел показать конструкцию. Вот такая, короче, дверка у нее. Печка, кстати, в бане на дровах. Все. Вот это, короче, промежуток под кирпич как раз таки рассчитан, чтобы топка была не в парилке. Стекло взял с духовки каленое. Вот здесь вот эти отверстия, да, они как бы регулируются. Все можно открыть, можно закрыть. Это будет шторка воздушная, чтобы не коптилось стекло и не перегревалось. Вот. Нижняя у нас получается это будет первичный воздух, тоже перекрывается, открывается, выходит она. Вот. Сейчас покажу. Выходит вот сюда. Прорезь вот такая сделана. Тут все закрыто, там сзади все закрыто. Вот, канальчик такой сделан воздушный. Вот, не знаю, может быть оставлю так, может она тоже будет обдувать воздухом, может, не знаю, посмотрим, надо будет попробовать. Если нет, сделаю здесь подиум, вот здесь, короче, перегородочку, подиум съемный, чтобы отсюда полоса воздуха туда в топку шла. Вот. Стекло вот так вот закрепил. Здесь асбестовая нитка. Вот здесь уплотнитель поставил сальниковый, графитовый. Не знаю, чем как он будет держать, не будет. А здесь вот снизу можно посмотреть, отверстие насверлил, чтобы воздух шел по стеклу. Не знаю, как бы будет, не будет работать, попробуем. Сделал вот такой крючок. Как бы не знаю, насколько плотно, но вроде как бы держит плотно. Здесь еще потом сделать деревянная ручка или что-нибудь как-нибудь обыграется. Вот. Ну и сама печка сделана из профильной трубы 20 на 40. Вот так вот. Внутри, чтобы стенки не прогорали, вот эти, которые 20 на 40. Вот. Шамотный кирпич, пиленный пополам. Вот, зажал я их вот проволокой, приварил проволочку, загнул, все держится. Вроде посмотрим, как оно там дальше. Вот. Здесь у нас две перегородки. Нижняя чуть дальше середины уходит, верхняя вот с таким как бы зобом сделана. То есть горячий воздух идет туда, ну дым. Там сзади можно увидеть трубу вторичного воздуха. Там вот в этой части как раз таки и будет смешиваться воздух, но кислород как бы будет поступать для горения. По идее газы будут сгорать. Нагреется вот эта часть, как бы нагреется вот эта часть. От этого всего должно все загораться и дальше прогорать. Ну здесь, вот здесь у нас будет труба. Где у нас труба? Сейчас покажу. Вот здесь труба. Почему такой отрезок? Здесь будет 15, может там, не знаю, 12 сантиметров каменка. Аккуратненько сделаю. Просто сверху наложу камней. Ну, здесь сделаю решетку, чтобы они не высыпались. Сюда насыплю камней в трубе. Сделаю шиберок. Как бы не знаю, нужен он или не нужен. Ну, посмотрим. По ходу дела. Убрать его тоже недолго. Дальше у нас будет идти бак, чтобы вода нагревалась. То есть нержавеющий бак, через него труба проходит. Соответственно, внутри, конечно, тоже будет нержавеющая труба. Наверх выходит, ну и уже в атмосферу. Вот. Вторичный воздух у нас, смотрите, вот там вот еще раз покажу. Провельная труба, там отверстия насверлены. Она варена вот туда, в углу. Давайте пока вытащу. Вот там оно варено, там, соответственно, сделаны отверстия тоже по, получается, вот этим ножкам, по вот этому профилю. Вот. Снизу заварено, сверху заварено. Здесь сделан шиберок.
Открывается, закрывается. Открывается, закрывается. Ну и, соответственно, с этой стороны то же самое. Вот, чтобы управлять этим шиберком. Вот они, видно, сделаны проволокой. И мы ее дальше сюда удлиним. Через вот эти отверстия. Вот через вот эти отверстия выйдут сюда две ручки с обоих сторон. И отсюда будет регулироваться подача вторичного воздуха. Ну посмотрим, что как выйдет. Все. Потом сварю, сделаю второе видео при испытаниях.